Ну что, ребята, всем привет. Меня зовут Джон Доу. Блин, даже такое не туда нажал. И мы продолжаем проходить Суньюкуна. И нас сейчас ждет финальный босс 5-й уже главы. Финал уже совсем близко. В общем-то, босс отличный нас ждет, да, сразу же прям, ну, в прошлый раз я не смог его одолеть, потому что уже подустал. А то у нас прошлая серия, это чистый босс-раш был. Сейчас давайте, я готов, я выспался, все дела, и готов биться. Да я же нажимаю, ёп. А он сбил меня, он может сбивать? Серьезно? Ты прикинь, я думал, что он до меня не достанет, а он, получается, мне всю стамину сбивает такой атакой и сразу скидывает меня, благо, что, конечно, очки концентрации не расходуются, и я могу там потом немножечко его побить и восполнить опять концентрацию, но капец, неожиданно, но вот... У меня с этими атаками прям беда какая-то, я не могу поймать тайминг правильный. Вот что-то прям не могу в ритм войти, и вот не понимаю, когда нужно именно уворачиваться в этот момент. Тяжеловато, честно. А, потом второй раз, хорошо. Про это я забываю каждый раз. А, да ты угораешь, что-то я прям увлекся. Надо было отходить и лечиться все же. Нужен, ну, босс клевый, мне прям нравится. Несмотря на то, что я погибаю, да? Сейчас нужно просто разогреться. У него классный мувсет, и прям вообще четенько все происходит. Мне прям заходит он дико, вот честно. Сейчас надо просто немножко разогреться все-таки. А то еще после сна все суставчики еще, скажем так, это самое, не такие гибкие, и руки не такие отзывчивые, скажем так, да? Я в прошлый раз что-то еще до этого записывал, какую-то игру, уже не помню. И уже размялся, так, знаешь, типа проснулся. А тут сейчас пока еще нужно немножечко, видишь, раздуплиться, как говорится, да? Вот это было хорошо. Springs existence, I implore.
Просто уничтожен. Просто уничтожен в этот раз. Вот что значит разогрелся, блин, и не отвлекался. Босс великолепнейший. Наверное, лучший босс игры. Однозначно могу сказать. Больше всех пока что понравился. Still holding on. Despite it all. Does your vengeance weigh more than your family? Spit it out now, his relic! My king, I'm sorry for my lateness. I turned to them, but none offered help. My lady, forget it. I implore you to show mercy and spare my son. He is the last of the Yaksha's bloodline in the West. With an origin most tragic and twisted. Now, he poses a threat no more. Should you grant him mercy, I, Rakshasi, and the Bull King shall retreat ourselves to secluded meditation. Along with our children, we will never leave the mountain again. He is our son. We will bear his punishment. If it pleases you, my plantain fan is also yours to take. Flames have paved my way. Through flames, I shan't stray. Vain was my flame. For revenge destined to stray. That light lies in our submission, kneeling and begging. You've atoned through deeds, Black Bear. Take this pair of eyes. You've served the righteous cause, Yellow Rat. These ears are yours. Your power has gathered anew, Yellow Rat. Keep this nose. You've endured hardships under iron. Go with the town. And the bull, it is the hardest to turn against a sworn brother. You can have his body.
takes your every step. Never have you made a good choice. Save your strength, brother! We yet to slay our way to the court and seize that senile emperor! This one must be the chief of their troop. Brother, watch my back while I go play with him! Your reluctance is plain, just like my own. They forced me to drink from the river of childbearing, to bear that boy in my womb. If not for that monkey, we could have lived our separate lives in peace. As if none of this had happened. You're cute! You knew who I was from the start. Why do you choose to be their lapdog? I never wanted to sever our ties. If kinship means anything to you, give me that relic and let me avenge my people. My king! Let the monkey have my fan! There will be no trouble! Your brother, I've disciplined. Your boy, I've given away. Your wife's fan. Today, I'll take it with me too! Find a master. And serve the right. It's the only path left for the likes of us. Don't you understand, brother? Wukong! I took out the bull's concubine with a whack of my rake, too! Turned out, she was a fox squire! The way I saw it, with enough merit and a position before the Buddha, they would leave me be, and all of you as well. Now I see, for someone like me, staying alive is enough to be a transgression. Brother, take care of your wife and children. And remember, steer clear of my remains.
Ну, как всегда, круто, слушайте. Прям аж пробрало, аж до мурашек. Вот как они вот так умеют, слушайте, вообще. Yakshas are the mightiest of the eight legions, after all. Be your body hard as metal, meeting death in scores is inevitable. Yet, why did you endure the fish and those carts just as poorly? You rush like wind with a clouded mind. It's your desires that shape what you see. Had your mind been less unsettled, would you still have fallen for that child's play? Haste oft blinds, while patience illumines. Next time, can you still fulfill as Wukong without Баджи? Давайте посмотрим. Так, новая реликвия, изнеможенное тело. Последняя реликвия. Ну, искру мы не получили, к сожалению. Ладно, идем дальше. Вызывает ураган, который поднимает врага в воздух. Очень действенное средство в бою с некоторыми противниками. Ага, будем иметь в виду, нужно протестировать будет. Итак, давайте смотреть. Как там увеличить, секундочку. Масштаб. Вот так. To subdue the Bull King, the Jade Emperor issued an edict. Nerja, with the incinerating wheels, the Gwai-slaying sword and the coiling tether, and his father with the sealing pagoda and the revealing glass. Combining their strength, they mustered a host of immortals who fought the Bull King and narrowly defeated him. Before the journey, Wukong lived free and easy. He wandered the lands and befriended the mighty. He had six sworn brothers, the Bull King among them. The monkey and the bull both called themselves great sages. They were two of a kind. As for their parting of ways and hard-fought strife, those are tales for another time. Amid Wukong's rampage through the court, he toppled Lord Lao's pill furnace. A few bricks bearing remnant flames fell here and became the Flaming Mountains. Lord Lao blamed the furnace-tending boy for his negligence and banished him to become the keeper of this place. That was Princess Fairfox of Mount Jile. Graced with great wealth, the princess revered the Bull King's immense power. She gladly wed him, despite the ill-suited match. The two shared some joyous days together, until the monk and his disciples came and Bajia slew the princess. Stories tell that the two bore a daughter, though her fate is unknown. As the Bull King collapsed, he cast a glance behind, as if catching a glimpse of his deepest fear. The red boy coming to claim his life with the five elemental carts and the valiant six. He wished this day would never come, yet also longed for its swift arrival. Ну, вроде бы все, да? Больше я ничего не наблюдаю здесь. В таком случае, что мы делаем? Отправляемся в следующую главу, которая является последней. Она очень короткая, говорят. Не закончена, глава шестая. Название интересно. Или забыли перевести, это было бы забавно. Но кто китайский знает, может подсказать. Там же вон написано. Getting home, son. Not getting all worked up. Oh. That old monkey's going to be at the mountaintop no matter what. We don't have to rush.
We've gathered the five relics, just as he said. All we need now is the sixth one he has. Ага, там еще и шестая есть реликвия, но почему-то она не отображается в списке. Сейчас один момент хотел кое-что проверить. Вот здесь начнем со снаряжения, как вариант, да? Как это работает, проверим. И там есть реликвии, вот. Каким бы выносливым ни было тело, никто не знает своего удела. Очень значительно уменьшает урон, получаемый при падении. Так, очень значительно уменьшает затраты выносливости на все усиленные мощные атаки. Значительно увеличивает максимальный запас здоровья. Значительно повышает сопротивление четырем напастям. Давай лучше вот это. Curse these wretches. Hey, you see? I knew there was something that old fool hadn't told us. Otherwise, no one up above would bother to ruin this place yet again. Yeah, they're coming for you, no doubt. I can't bear it. I simply can't. Хм. Ну пойдем посмотрим. О, кто-то знакомый, да? Появляются как прям в этом боге войны эти. Скажи тебе, скажу, враги, помнишь? Эльфы или кто они там? Или там были другие какие-то, да, которые также появлялись? Ну, не такие что-то прям простенькие достаточно. А, все, сбили. Да куда ж ты целишься в дальнего врага? Нам нужен ближний. Подлечимся сейчас, секундочку, то что-то многовато на меня одного-то. О, еще пришли. Что-то не дохерали их, мне просто интересно. Благо, что хоть они атакуют не скопом, а по очереди вроде как. Лечимся. И благо, что у них здоровья не так, чтобы сильно много. Вот, есть первый алтарь. Давайте активируем. Отдохнем немножечко. Давайте посмотрим, что мы можем изготовить прямо сейчас. Изготовить оружие, смотрите. Только где? Вот новое оружие, да? Мундштук зверя Буйшуй. Шанс крит удара и все, что ли? Это все, что он может предложить? Если мощная атака попадает в цель, каждое затраченное на нее очко концентрации восстанавливает немного очков здоровья. А значительно больше, если враг отравлен. Ну, короче, мы можем, в принципе, все оружие уже доделать, я думаю, да? Ну, я не буду ничего делать. Подожди, отбой здесь, теперь вот тут. Чего не хватает? Частица золотого дерева, 4 штуки. Ну, ладно, допустим, потом еще соберем. Изготовить снаряжение. Ух ты, нифига себе, маска князя с головой быка. При получении урона дает среднее количество концентрации больше, если на избранного действует эффект стойкость. При получении урона защита избранного временно усиливается. А вы не можете выполнять идеальные уклонения, но получаете эффект стойкости, когда у вас остается менее 50% здоровья. Ну такое себе. Смотри, дает очень большой бонус к атаке при низком уровне здоровья. Комбинированные атаки в стойке столпа, стремительный вихрь и ураганный вихрь наносят больше урона. Ага. Ваш гнев выходит наружу, значительно увеличивая наносимый и получаемый вами урон. А, вот как, видишь, тут типа выбирай, что хочешь. Ну вот тут просто меня вот это вот немножко смущает, типа вы не можете выполнять идеальное уклонение. Хотя тут вроде как, видишь, защита нихера себе, да? Ну ладно, давайте еще. Хотя мы можем просто две части сета использовать вместо четырех или три части сета, чтобы просто поднять защиту, да? Как вариант можно так сделать, почему нет? Но здесь уже все, видишь, не хватает сопротивления холоду, а здесь
комбинированные атаки в стойке столпа, стремительный вихрь и ураганный вихрь наносят больше урона. Ну давайте. Сейчас мы прокачаем еще вот здесь, получается, да? Че больше? Давай вот так. И сапоги я могу сделать, да. Собственно, вот и скомбинировали. Получилось идеально просто. Вот так вот. Я же крут, да? Выгляжу прям хорошо. Опа. Ну, что-то аренка, да, было сразу видно. Что он сейчас здесь будет, хотелось бы узнать. Bad luck. It's a dead end. You nasty slanderer! I let you be, and now you have the gall to show up! If you come at me now, this day will be your last! Ну ладно, наконец-таки нормальный бой с ним будет. Да ёб, сейчас серьезно? Сейчас, погоди. Стой назад. Очень полезная способность, я смотрю, против этого врага. Ах ты ж тварь, ты меня подловил. Ладно, хорошо. Ну что, мы так долго будем? Вот так тебя получай, скотина. Это что такое? Угу. Это типа переход на новую фазу, я тебя понял. Ну это ты зря, сразу тебе говорю. Это что такое? И я не попал по нему, ну ты представляешь, но прям обидно даже немножко. Что-то такой прям сложный босс в самом начале этой главы. Видимо, если тут такое начало, то дальше будет еще веселее, да? Так, стоп. Да что такое, слушай, сложно. Да ты прикалываешься сейчас.
Да что происходит, блин? Что-то жесть на этой фазе, я вообще не понимаю, что делать. Сбил. Ну ты чё, ну я почти его добил. Ну слушай, ну вот типа первая фаза еще ничего, первые две у него так походу три их. Ну что-то это я не знаю, что-то как-то она странная, вот честно скажу. Почему-то у него здоровье больше становится, как мне показалось. Очень странное ощущение вот от, от последней части этой битвы. Вот не знаю. Сейчас будем разбираться. То нас сразу такого этого подкидывают. Проблемного босса в самом начале, блин. Я думал, расслаблюсь хоть по чуть-чуть, хоть немножко. Да, блин, ты сейчас серьезно? Да ты, блин, я только к тебе подошел, ты мне уже пиздишь. Да ты чё? Стой. Да ты чё? Ну слушай, ну это какая-то жесть, я просто не понимаю его. Ай, да сука ты! Не получается, когда он едет, его нельзя тормозить. Вот так тебе, сучара. Все, ну это сейчас переход на последнюю фазу. Давай! Работает, смотри, реально. Уничтожен. Уничтожен. Капец, получается, нужно было реликвию использовать, да. Она прям помогает на этом боссе. Не зря поставил. Ну, типа, странные впечатления. Вот я сейчас скипанул, скажу тебе, скажу, вот его вот эту вот последнюю фазу, ну, и типа вернулся к нормальным фазам. И вроде норм впечатления, но все равно мне некоторые атаки непонятно, ну, его непонятные атаки. Как нужно их, как от них доджить, что-то, честно, не выкупил. Вот не могу поймать вот этот вот ритм тайминга правильного. Fortune's gift it is!
It's Wukong's somersault cloud! I was wringing my brain how to fetch you, but this savvy one's already on it! It must have been hidden here amongst the mist until it sensed the relics on you. Thanks to them, it recalled its master and saved your skin. Now that it answers to your call, why not make good use of it? Your mortal body is too heavy for me in my wind form. All these henchmen of the court, what draws them to this mountain? Let's find out! Гора Хуага. Или Хуаго, не знаю. Но вид красивый. Летающее облако. Одним кувырком можно преодолеть 1000 миль. Это как? Призвать облако. Облако чувствует ауру великого мудреца. Оно готово служить избранному. Однако позволяет путешествовать на большие расстояния. Но только в районе горы Хуага. Ага. То есть вот так вот. Бэм. И я могу летать, да? Уже нифига себе, они новую механику еще под конец ввели. Прикольно. Вот, да, то есть я могу вернуться обратно, то есть могу путешествовать куда хочу вообще, мне пофигу. Ну, задумка прикольная, слушай, мне нравится. Давай посмотрим, что у нас еще здесь имеется. По-любому что-то интересное. То есть врагов, видишь, даже специально не ставили даже. Потому что... Что это такое? Там что-то было большое и страшное, судя по звуку, вы слышали? Где-то вот здесь. Где? А, вон! Хера себе, здоровая хрень, ну ты погоди. Сначала мы осмотрим то, что здесь имеется. Видимо, эту логу будет сложнее всего изучать, потому что хер поймешь, куда тут можно, где там что скрыто. Ну, вообще врагов нет. Но они специально, видишь, сделали, типа, объекты, которые прям выделяются на карте, чтобы было прям понятно, куда идти. Вот у нас большой жук, нам нужно туда, по идее. Просто если пока я летаю на облаке, босс сможет, например, стригериться? Хотелось бы узнать этот момент. Потому что вдруг, если я летаю, то там ничего-то не срабатывает. Хотя, опять же, вряд ли, думаю, они это предусмотрели. Да, тут тяжело будет, реально легко потеряться, потому что хер знает, я уже где был, где не был. Тут видишь такое вот такое ощущение, будто арена, да, здесь? Но здесь нет никого. Ладно. Вон там дерево, прям выделяется, заметьте, дерево. Видимо, к нему стоит подлететь, да? Потому что оно единственное желтое дерево здесь. Это явно точка интереса. Все верно. Вот видите, о чем я и говорил. Надо, знаешь, что нужно сейчас будет сделать? Смотрите, накормить нашего червя там последний раз. И по идее я получу какую-то диковину. Давайте я сделаю это прямо сейчас, чтобы просто не забыл, а то я забуду, вы же меня знаете. Это мы забираем. У меня же хватает, по идее, да? Ну все, это была третья. Но пока ничего не происходит, видишь, нужно ждать. Но мы можем, в принципе, знаешь, как поступить? Смотри. Вот сюда встать. И вот так вот. Отдых. Смотрим, что поменялось. Вон, да, смотрите, оно. Старый червь-наставник. Ну, я не знаю, надеюсь, оно того стоит. Типа, столько времени бегать туда-сюда, чтобы его покормить. Слишком много возни.
Смотри, я хотел еще усилить духов. Хочу своего усилить. Мне он просто, ребята, нравится. Поэтому я хочу, в общем-то, дальше им пользоваться. Но что это умеет? Избранный превращается в старого червя ненасытника и распыляет яд из хвоста, отчего на земле образуются лужи. Враги, находящиеся в них, получают отравление. Ну ладно. Где там было то, что у меня нацеплено? Он же там отображается, что он, типа, активирован. Вот. Увеличивает крит урон. Давайте. Все, прокачал до максимума. Дальше. Разжечь искры. У меня 4 искорки есть, да, значит? Боевые искусства, что это такое? Увеличивает прирост очков концентрации при отражении летящих предметов, понятно. Уменьшает затраты выносливости на вращение посоха. Ну, я вообще вращение посоха не пользуюсь абсолютно. С каждым уровнем таланта время действия 4 напастей немного сокращается. Нет. Стойки дальше прокачиваем. Ну-ка, что у нас тут? После успешного применения стремительного вихря, проведение мощной атаки, ну, Y с использованием очков концентрации активирует ураганный вихрь. Ураганный вихрь расходует все очки концентрации и наносит дополнительный урон в зависимости от количества потраченных очков. Все, мы эту стойку закончили полностью. Теперь здесь основное. Что-то еще я могу прокачать? Ну, двойников я не это самое, вообще нифига не качаю, не вижу смысла. Снежная завеса, взрывная ярость, вспышка молнии, раскат грома, но это тоже, опять же, пока не буду. Тут много еще осталось, что нужно прокачать, типа, за одно прохождение этого не сделать никак. Смотрим. Основные. С каждым уровнем таланта время действия, ну, это мы уже досмотрели. Ну, давай, повысим немножко крит удар. Крит урон, точнее. Итак, полетели дальше. Тут можно еще даже ускоряться, елки-палки. Короче, ищем яркие моменты. Какие-то больших монстров, что-то там светится вдали. И летим к ним. Потому что больше здесь нет ничего. Это гигантская локация, да? В которой, вон, что-то есть вот там, например. И чё это? Может, ударить нужно по жопе? Да. Сын камней. Ну, допустим. Да ёб твою за ногу, серьёзно? Ну что-то вообще ничего сделать не может. Что-то происходит, подожди. Я лучше отойду на всякий случай. Давай. Все получилось, но это было ни о чем вообще. Босс прям говнище. Тонкая золотая нить, ну хотя бы получили материальчики. Да что у нас там еще? Давайте посмотрим. Вон там что-то должно быть. Ну, типа, я слышу этот вот звук. Вон, смотри, эта херня куда-то упрыгивает. Она перемещается еще, эта дрянь, ладно. Как там ускориться? Вот так, полетели. Переключить режим просмотра. Ну-ка, как можно переключить? В чем смысл? Левый триггер, и что-то ничего не происходит. Не знаю, как это работает. Что-то обманывают нас китайцы.
Может, типа, нужно следовать за жуком. А вот что-то есть еще, смотри. А, это просто враг. Бегемот, а мне за него дадут кору? Кто понял, тот понял. О, еще и враги сюда подоспели, ты представляешь? О, черепашка, смотрите. Или собака. Кто понял, тот понял. Две отсылки к Elden Ring за минуту, елки-палки. Я бью рекорды. Здесь больше, видишь, типа, вообще нифига нет. Мне бы найти, конечно, еще один алтарь. Это было бы здорово. Вот здесь что-то должно быть прям по-любому. Это место очень сильно выделяется. Сейчас я пробегусь, посмотрю. Да-да-да, в общем-то, о чем и речь. Лягушка очередная! Там нифига что-то не дохерали народу сюда пришло. А, они тоже его херачат. Ладно, я отойду. Так у меня все закончилось нафиг. Да чтоб тебя. Да ёти, да его бейте, не меня, придурки. Да блин, вот этот прицел сейчас, конечно, не... Хорошо пошло, смотрите как. Ну это самый необычный бой с лягушкой, да? Так, давай сюда. Да, стоять назад. Я что-то не могу сбить. Надо что-то придумать. Нужно сильную атаку накопить, по идее, его ударить, тогда все будет зашибись. Не, не получается, не могу пробить и все. Ветер неплохо продувал его. Да какого хрена? А как вот, как быть в данной ситуации? Типа, как мне пробить его щит? И сейчас мне хер знает, откуда лететь, да? До этого босса. Капец.
Ну что, давайте, в принципе, предлагаю на сегодня закончить. Серия была и так довольно насыщенная. Следующая, ну там уже не знаю, сколько до финала осталось, совсем чуть-чуть. Я думаю, что мы там где-то за пару, 2-3 серии уже все это дело пройдем. Может быть, даже на этой неделе прохождение завершится. Ладно, ребят, спасибо, что смотрели. Тыкайте пальчики вверх, комментируйте. Подписывайтесь на канал. На телегу там новости канала, на ВК, там перезаливы роликов, если что. Не забывайте по возможности поддерживать канал рублем. Это помогает ему оставаться на плаву и развиваться. Ссылки все есть в описании. Всем спасибо, всем пока.